пальчики на какие, я туда дальше не... Масло уровень. Что это может быть? Вот не пойму. Видишь как? Видишь, что делать? Надо попробовать газануть. Не надо сейчас. Она сейчас пришлепает эту хуйню. Ты, Все-таки видно, отломил вот это, наверное. я не отломил, я ее разогнул. Ну, может быть, вот, разогнул, она сейчас вот. Сейчас поршни пришлепает, их это, головки пришлепает, и все, и потом не будет ничего. Я у тебя и спрашивал, будет она бить об этот мертвую Я точку. думал, этот как, идет сюда. Там видно... Он вот так просто стоит, не дай бог сейчас еще пробьет поршень. Нет, не пробьет. Мягкий металл. Не